вечер. Сегодня прочитаю вам сказку «Коза Дереза». Жили-были дед да баба, да внученька Маша. Не было у них ни коровки, ни свинки, никакой скотинки. Одна коза. Коза, черные глаза, кривая нога, острые рога. Дед эту козу очень любил. Вот раз дед послал бабку козу пасти. Она пасла-пасла и домой погнала. А дед сел у ворот, да и спрашивает. Коза моя, коза, черные глаза, кривая нога, острые рога. Что ты ела, что пила? Я не ела, не пила, меня бабка не пасла. Как бежала через мосток, ухватила кленов листок. Вот и вся моя еда. Рассердился дед на бабку, раскричался и послал внучку козу пасти. Та пасла-пасла и домой пригнала. А дед у ворот сидит и спрашивает. Коза моя, коза, черные глаза, что ты ела, что пила? А коза ей в ответ. Я не ела, я не пила, меня внучка не пасла. Как бежала через мосток, ухватила кленов листок, вот и вся моя еда. Рассердился дед на внучку, раскричался, пошел сам козу пасти. Пас-пас, досыта накормил и домой погнал. А сам вперед побежал, сел у ворот, да и спрашивает. Коза моя, коза, черные глаза, хорошо ли ела, хорошо ли пила? А коза говорит, я не пила, я не ела. Я как бежала через мосток, ухватила кленов листок, вот и вся моя еда. Рассердился тут дед на обманщицу, схватил ремень, давай ее по бокам лупить. Еле-еле коза вырвалась и побежала в лес. В лес прибежала, да и забралась в зайкину избушку. Двери заперла, на печку залезла. А зайка в огороде капусту ел. Пришел зайка домой, дверь заперта. Постучал зайка, да и говорит. Кто мою избушку занимает, кто меня в дом не пускает? А коза ему отвечает. Я коза Дереза, полбока луплена, за 3 гроша куплена. Я как топну, топну ногами, заколю тебя рогами, хвостом замету. Испугался зайчик, бросился бежать, спрятался под кустик и плачет, лапкой слезы вытирает. Идет мимо серый волк, зубами щелк. О чем ты, зайка, плачешь, о чем слезы льешь? Как мне, зайки, не плакать, как мне серому не горевать? Построил я себе избушку на лесной опушке, а забралась в нее коза Дереза, меня домой не пускает. Не горюй, зайка, не горюй, серенький, пойдем я ее выгоню. Подошел серый волк к избушке, да и как закричит. Ступай, коза, с печи, освобождай зайкину избушку. А коза ему и отвечает. Я коза Дереза, полбока луплена, за 3 гроша куплена. Как выпрыгну, как выскочу, забью ногами, заколю рогами. Испугался волк и убежал. Сидит зайка под кустом, плачет, слезы лапкой утирает. Идет медведь, толстая нога, кругом деревья, да кусты трещат. О чем, зайка, плачешь, о чем слезы льешь? Как мне, зайки, не плакать, как мне серому не горевать? Построил я избушку на лесной опушке, а забралась в нее коза Дереза, меня домой не пускает. Не горюй, зайка, я ее выгоню. Пошел к избушке медведь, да давай реветь. Пошла коза с печи, освобождай зайкину избушку. Коза ему в ответ. Как выскочу, да как выпрыгну, как забью ногами, заколю рогами. Пойдут клочки по закоулочкам. Испугался медведь и убежал. Сидит зайка под кустом, пуще прежнего плачет. Слезки лапки утирает. Кто мне зайчику серенькому поможет? Как мне козу Березу выгнать? Идет петушок, красный гребешок. В красных сапогах, на ногах шпоры, на плече коса. Что ты, зайка, так горько плачешь? Что ты, серенький, слезы льешь? Как мне не плакать? Как мне не горевать? Построил я избушку на лесной пушке. Забралась только коза Береза. Меня домой не пускает. Не горюй, зайка, я ее выгоню. Я гнал, не выгнал. Волк гнал, не выгнал. Медведь гнал, не выгнал. Где тебе, Петя, выгнать-то? Пойдем, посмотрим. Поможем и выгоним. Пришел Петя к избушке, да и как закричит. Иду, иду скоро, на ногах шпоры, несу острую косу, козе голову снесу, кокорику. Пугалась коза, да как хлопнется с печи на стол, со стола на
пол, да и в дверь, да в лес бегом, только ее и везли. А заинька снова стал жить в своей избушке, лесной опушке. Морковку жует, вам поклон шлет.